Непал, далекая и манящая страна, путешествие по которой меняет жизнь на до и после. Непал очень богат своей культурой и традицией, но всех нас манят именно Гималаи. Ведь на территории Непала находится 9 из 14 высочайших вершин мира. Есть десятки трекинговых маршрутов, но как определиться, какой подходит именно вам? Намасте, друзья, с вами Тарас Поздний. И я уже 13 раз, если не ошибаюсь, был в Непале. А в марте 2021 года еду в 14 или какой там раз. И мне на самом деле не надоедает, потому что Непал я очень люблю. Пожалуй, это моя любимая страна для путешествий и для восхождений. В этом же видео я хочу рассмотреть все самые популярные трекинговые маршруты и постараться дать ответ, какой Трекинговый маршрут подойдет именно вам, по моему мнению и по моему опыту. И помните, если в Непал, то с кулуара. Друзья, текст для данного выпуска записываю дома. Поэтому вместо меня в кадре будут картинки Гималаев. Вы ведь не сильно расстроитесь. Думал, в каком формате подать вам материал сделать краткие описания своеобразные карточки маршрутов с их особенностями или же отталкиваться от желаний будущих участников и только потом отфильтровать маршруты по их характеристикам. Решил попробовать пойти от желаний, но в итоге получилось что-то смешанное. Давайте сначала ответим на вопрос, зачем именно я еду в Непал? Что хочу увидеть больше всего? Эверест или же нет? Пишите в комментариях, почему вы хотите поехать в Непал. Мне очень интересно это будет почитать. А я начну. Первым и отдельным пунктом я вынес Эверест. Ведь очень и очень многие едут в Непал именно за этим, чтобы увидеть высочайшую вершину мира. Это хорошая причина, и выбрать подходящий трек вам будет очень легко. Ведь вариантов не так и много. Стоит учесть, что все треки в районе Сагарматха начинаются с перелета в Луклу, который имеет свои особенности. Детальное видео о перелете есть у меня на канале, посмотрите его, пожалуйста. Поэтому, если вы панически боитесь летать даже в больших самолетах, а особенно боитесь совершать посадку в горном аэропорту, возможно, стоит подумать над другими маршрутами. Итак, к Эвересту у нас есть несколько программ. Классический трекинг к базовому лагерю Вереста. Стоит выбирать, если вы ограничены во времени или не готовы длительное время терпеть высоту и ее спутников. Холод, усталость, отсутствие комфорта. Надо принять, что на данном треке очень много туристов, ведь не одни вы хотите увидеть Верест. За год маршрут проходит около 30 тысяч человек. Маршрут линейный, и мы постоянно будем пересекаться с другими трекерами. Вторая программа – это трекинг базовому лагерю Ивереста через озера Гокио и перевал Чела. Мой любимый маршрут, он всего на три дня дольше классического. Зато очень красивый. Здесь есть прекрасные озера Гокио, суровый перевал Чела и кольцо маршрута, на котором значительно меньше туристов. Много ночевок на высоте 400-500 тысяч метров. Это весьма высоко и значит, что с большой вероятностью утром вам нужно будет умываться водой со льдом. Но ведь это все мелочи по сравнению с пейзажами, которые будут нас окружать. Это однозначно мой фаворит. Не только в регионы Сагарматха, но и пока и в целом по трекам во всем Непале. На обе данные программы можно идти без предыдущего горного опыта. Но физическая форма должна быть хотя бы средней. А если вы еще и потренируетесь пару месяцев перед поездкой, будет отлично. О тренировках к горам у меня есть тоже отдельное видео. Смотрите, у кого есть вопросы по этому поводу. И третья программа, она называется «Три перевала». Это еще один маршрут в районе Эвереста в национальном парке Сагарматха. Пока этой программы у нас на сайте нет, но мы ее понемножку планируем и, возможно, уже к осени сделаем. Дело в том, что это сложный, долгий маршрут для самых опытных, который переходит через три таких высоких перевала высотой 5 с чем-то тысяч метров. Это Ренджола, Чола, и Конгмала. Зато когда в лодже ты говоришь, что ты идешь маршрут 3 перевала, все сразу с уважением кивают, мол, да, ты действительно крут. На каждом с в национальном парке Сагарматха вы вдоволь смотритесь на 6, 7, 8 тысячники. И если высокие горы для вас в приоритете, вам точно сюда. Конечно, в дополнение к вершинам мы увидим, как живут легендарные дети гор, народ Шерпа. И сфоткаемся с детьми детей гор, Маленькими шерпятами. Они чумазые и очень клевые. Также мы обязательно зайдем в буддийские монастыри, постараемся попасть на пуджу, пройдем кучу навесных мостов и увидим рододендроны, если пойдем в трек весной. Но Непал, это ведь не только Эверест и Катманду. А что если не Иверестом единым и вы хотите увидеть больше разнообразия? пройтись в джунглях и побывать в других городах, кроме столицы. Тут с конкретным выбором сложнее, потому что в каждом трекинговом маршруте по Непалу в достаточном количестве вы увидите вершин Гималаев, джунглей и самобытности этих народностей. Буду отталкиваться от популярности наших маршрутов и какого-то своего видения. А чтобы еще как-то отфильтровать маршруты, потому что их много, мне кажется, лучшим фильтром послужит ваш горный опыт и то, были ли вы уже в Непале или едете впервые. Если у вас нет горного опыта или он минимален, вы не были еще в Непале и вам не принципиален Эверест, то однозначно у меня есть две рекомендации. Во-первых, это трекинг базовому лагерю Анапурны. Многие годы именно этот маршрут мы рекомендуем новичкам, очень насыщенная и разнообразная программа. Стартуем мы еще в джунглях, встречаем красивейшие рассветы с видом на восьмитысячники и мачапучары, а в конце трека купаемся в горячих источниках Джинуданду и изучаем достопримечательности прекрасной Покхары. На маршруте есть немало спусков и подъемов, много ступеней, но максимальная высота всего 4120 метров, что очень немного для непарских трекингов. Насыщенная программа и небольшая высота делают трекинг Канапурне идеальным для новичков. И долгое время в портфеле кулуара ему просто не было конкурентов, пока не появился трек Мардихимал. Трек Мардихимал наш новый маршрут, первый раз, который я проведу в марте 2021 года. Он создавался специально для новичков и занятых людей, ведь длительность программы всего 9 дней. Маршрут походит в том же регионе, что и трек Базу Мулагерю Анапурны, только большая его часть идет не по ущелью, а по ребру, поэтому он безопасен с точки зрения схода лавин, что очень актуально в марте в самом начале весны сезона. Главная фишка программы это виды на Мачапучары. Это священная вершина и одна из красивейших в мире. Мы получаем короткую насыщенную программу, очень и очень хорошую для первого знакомства со страной. Так что теперь у новичков есть выбор, но нашим фаворитом все еще остается трекинг Базлагу Анапурны. В Непале вы еще не были и Эверест для вас все еще не главное, но вы уже сходили в несколько походов в разной сложности. Возможно в Исландию, часто именно после нее едут в Непал. Или в трекинг по Южной Америке, или поднялись на базовые пятитысячники типа Арарата, Казбека, Эльбруса или Килиманджаро. И теперь дошла очередь до трекинга в Непале. Давайте посмотрим, что есть в этом случае. Трек вокруг Анапурны – один из самых популярных в мире и любимых многими. Характерной чертой его является плавная климатизация и отсутствие крутых подъемов. Начинается еще с джунгли и постепенно выводит нас на перевал Торонгла высотой 5419 метров. Это уже настоящее восхождение, где придется немножко померзнуть. Также на маршруте есть несколько озер, в том числе огромное озеро Теличо на высоте выше 5000 метров. Это очень красиво. И множество очень самобытных деревушек. Портит впечатление дорога, которая активно строится. И пускай тропа часто виляет где-то в стороне, но все равно часть пути приходится идти по грунтовке. Но нас на протяжении всего маршрута сопровождает массив Анапурны и он просто невероятен. Трек вокруг Манаслу – это наш новый любимчик и фаворит. Запустили его относительно недавно, только в 2019 году. Стартовая точка фактически там же, где и у трека вокруг Анапурны но маршрут сразу уходит вправо, в национальный парк Монослу. Здесь нельзя ходить без местного гида и нужен отдельный пермит, а поэтому и туристов гораздо-гораздо меньше. Маршрут не самый легкий физически, но зато очень колоритный, малолюдный и красивый. И лично для меня он занимает второе место после трекинга к Эвересту через озера Гокео. Трекинг в долине Лантанг – еще один маршрут, незаслуженно обделенный вниманием наших туристов а поэтому и более малолюдный. Он короче, чем предыдущий и проходит на меньших высотах. Здесь есть красивая долина Лантанг и невероятные горные озера Госайкунда. Кто хочет меньше народа, чем на треке вокруг Анапурны, и у кого очень тяжело со временем, выбирайте Лангтанг. Этот маршрут более короткий и малолюдный. А что, если вы уже были в Непале? Ну тогда все очень просто. Вы наверняка знаете, куда хотите пойти в следующий трекинг. Мой же совет простой. Выбирайте трек, максимально не совпадающий с тем, на котором вы уже побывали. Чтобы захватить побольше. Ведь зачем вам ездить по одним и тем же местам? Были в районе Анапурны? Тогда идите к Эвересту. Ходили к Эвересту? Идите на трекинг вокруг Манаслу или вокруг Анапурны или на восхождение. В Непале есть и множество более диких маршрутов, где туризм развит гораздо слабее, где нету лоджий или если они есть, то они похожи на кошары и сараи. Но зато там в полной мере сохранилась самобытность жизни местного населения. Красивый, незаезженный и не очень сложный трек я ходил к базовому лагерю Макалу во время экспедиции. Думаю, в будущем сделаем для вас этот маршрут отдельно. Еще есть трек вокруг Тхуалагири, к которому мы никак тоже не доберемся. Ну и конечно, очень отдаленный и, пожалуй, один из самых труднодоступных трекинговых маршрутов – это трек к базовому лагерю Канченджанги. Тоже в планах, но ни один из этих трех маршрутов пока у нас не готов, потому что нету еще спроса на них. Данный выпуск касался только трекинговых маршрутов. Не забываем, что в Непале есть еще множество восхождений различной сложности. О них я расскажу как-то потом. Друзья, надеюсь, помог вам разобраться с вопросом, в какой же трекинг по Непалу отправиться именно вам. Если у вас же остались вопросы, пишите их в комментариях, не стесняйтесь, постараюсь на все ответить. Или пишите напрямую нашим менеджерам, контакты вы найдете на сайте, сайт я оставлю в описании под этим видео. Ну и не забывайте подписаться на канал, оставляйте свои комментарии, ставьте лайки. И до встречи в горах Непала. Пока.